Вперед, час настав! Скільки ще ми будемо падати в прірву кризи та злидні, скільки ще ми будемо жити на зведену зарплату та пенсію, якої вистачає лише на сплату комунальних і хліб. Скільки ще ми будемо труситися від дітям, дивлячись їхні оченята, потерпіть, рідненькі, скільки ще нас і наших рідних будуть грабувати, Скільки Наша весна, что это наша страна. И мы не позволим дальше проводить их так званые реформы, в результате которого половина пенсионеров уже не может даже выбирать между хлебом и молоком. Больше половины не могут платить за жилищно-коммунальные тарифы. Бизнес сегодня вынужден как-то выживать, но уже за пределами закона. И каждый понимает, и что действительно идет. сегодня власть испугалась. Мы видим, как кабинет министров собирает каждый день предпринимателей и рассказывает им, что теперь они поняли и обязательно все для них сделают. Очередной раз обещают так обнять, что скорее всего задушат. Мы видим, как они запугивают перевозчиков, которые присоединились к нам и согласились организовать проезд людей в Киев и каждый день им угрожают ликвидация бизнесов, с забором лицензий, если хоть один двинется с места за последний год. Все, что у людей было, хоть как-то накоплено, и хоть видели какую-то стабильность. Осталась только сила. И поэтому либо мы сможем объединиться, либо мы сможем заявить четко свою позицию, показать, что мы живы, и у нас есть еще силы стоять и силы требовать, либо мы своим молчаливым согласием будем соглашаться с тем, что происходит в стране и четко на всю страну заявим, покажем и объясним, что нужно делать. И что мы дальше не собираемся быть марионетками у действующей власти. Либо мы и дальше подумаем, что кто-то это сделает за нас. Мы понадеемся на кого-то и очередной раз останемся в дураках. Он должен уйти в отставку. И правительство должно уйти в отставку. Но для того, чтобы они это сделали, мы должны быть едины. Единой силой будем отстаивать наше будущее, либо мы позволим им сегодня брать в долг, жить за счет будущих поколений, разрушать страну и все это делать за нас с вами счет. Я верю в то, что у нас получится. Я верю в нашу страну, потому что у нас есть колоссальные шансы и у нас есть колоссальные возможности. У нас есть Силы построить новую экономику. У нас есть возможность возродить наши регионы.